Привет, друзья, гости и подписчики моего канала. Двигаясь на своем автомобиле, я стал замечать какой-то характерный звук, особенно когда проезжаешь через полицейского лежачего. Уже поменял сайлентблоки, уже поменял резиночки на поперечной тяге, втулку стабилизаторы поменял, толку никакого. Думал, репу чесал. И думаю, проблема заключается именно здесь. Давайте посмотрим это видео. Снимем колесо, но сначала все выполним меры безопасности. Пропшикали ВДшкой. Как видите, здесь мы уже все пооткручивали. Заодно мы убедимся, что стабилизатор у нас целый. Открутили амортизатор. Тоже хочу сказать, что стабилизатор с усилением крутится. Что внизу, что наверху. То есть они целые, мы убедились. Видите, открутил я здесь 4 болта. Вот здесь вот. Ну и соответственно ослабил этот болт. Теперь аккуратненько вытаскиваем стойку. Убеждаемся, что стойки нет, она куда-то исчезла. Отверстие насквозь. Убеждаемся, что у нас стойка идеально чистая, как будто на операционном столе. Обращаем внимание на меточки. Желтая, раз меточка и, соответственно, меточка на пружинке. Все должно быть четко бить. Вот. А вот это вот та самая порнуха, которая мне не дает покоя, на кочках бьет. Приступим к аккуратному снятию. Сейчас совдеповским методом мы сожмем пружины. Ну и, соответственно, потихонечку разберем наш амортизатор. Кого интересует, как он собирается, как и разбирается эта стоечка, есть видео на этом канале. Ищите, смотрите на данное видео, как разбирать стоечку, под этим видео в описании. Друзья, и видим то самое отверстие, из-за которого била пружина, и, соответственно, был характерный стук. Ку-ку, да? Просвечивается. Сейчас поменяем на новую, и будет все зашибись. Здесь вы думаете, какая новая? Конечно же, правая, новая. Ну, в принципе, эта часть нормальная. Вроде бы целая, не дрявая. Поэтому менять я ее не буду. Она пригодится мне, возможно, для другой стороны. Устанавливаем новую резиночку на место. Отлично. О, блин, уже собрал. Наш пациент уже готов в работу. Все выдержали. Устанавливаем на место. Ай, да какая резиночка новенькая, хорошенькая. Надеюсь, ты тоже теперь проработаешь. Дай Боже, столько лет. Вот и все, друзья. Как вы заметили, проблема именно крылась в этом. Ну, кто мог знать, что могла порваться подкладочка под пружину амортизатора. Но самое главное, вопрос решен. Я теперь двигаюсь спокойно, никаких звуков нет. Все отлично, все получилось. Поэтому сразу не грешите на втулки, не грешите на стабилизаторы, ведь может быть и здесь зарыться проблема. Так что вот так вот, друзья. Слава богу, что этот вопрос решился у меня. Все хорошо. В принципе, у меня автомобиль уже готов к дальней поездке, в отпуск. Вот. Ну а вам я, как всегда, желаю ни гвоздя, ни жезла. Всего хорошего. Пока, друзья.